Такими темпами, которыми возрождается Харьков, наверное, можно сопоставить только Киев. Но учитывая, какое финансирование в Киеве, какое в Харькове, то мы, наверное, выдерживаем те же самые темпы реконструкции за гораздо меньшие деньги. То, что здесь сделано сегодня, я думаю, придется по душе всем харьковчанам тем, кто пользуется городским транспортом и тем, кто пользуется частным транспортом. Все эти изменения происходящие, это не, не просто подготовка к Евро, это возрождение былой славы и величия нашего города, нашего региона. Евро начнется, потом пройдет, а все, что построено, все останется. Такие работы, они не простые, они сложные. Такие кратчайшие сроки и такой сложнейший переезд – это один из самых сложных переездов в Европе. Это не просто переезд, это серьезная конструкция. Поэтому оценку нам поставят харьковчане. Могу только сказать со своей стороны большое, громадное спасибо всем рабочим, кто работал, инженерам, потому что это доказательство возрождения нашего города и тех ресурсов и людских, и других, которые мы можем направить сегодня на возрождение Харькова.